5 точек показываем, да? 5 точек. Первое, это у нас mitral valve. Mitral valve. Мы с вами нашли apex. Правильно? Он у нас в пятом межреберье. Значит, это у нас пятое ребро, это у нас пятое межреберье следующее идет. И мы с вами, первая точка аускультации, четко, я видите, как поставила доску? Пятое межреберье. То есть я ориентируюсь, это пятое ребро, и я поставила на 1,5 сантиметра, там, где я определила apex, beat, я поставила ниндоскоп. Это первая точка. Мы здесь выслушиваем mitral valve. Здесь первый тон всегда громче второго тона, да? Потому что мы непосредственно поставили на митральный клапан. То есть это колебание митрального клапана и левого желудочка сокращение. Дальше. Вторая точка аускультации. Aortic second intercostal space. Parasternal. Parasternal. Left. Pulmonary. Pulmonary. Четвертое это трайкуспидальный. Посмотрите, как надо четвертую показывать. Я поставила прямо фактически над углом, который я вам показывала. Видели, как я ее поставила? Видели? То есть ни туда, ни сюда. На основание, это основание мечевидного отростка. Вот оно. Нельзя сюда.